Самара в силу своего географического положения больше века назад стала одной из крупнейших транспортных артерий страны. Поэтому исторически сложилось, что профессия железнодорожника здесь особо почитаема и востребована. Грамотных инженеров-железнодорожников всегда не хватало, а после военных потерь это ощущалось особенно остро. Именно поэтому еще в 1951 году в Самаре было решено открыть Всесоюзный заочный институт инженеров железнодорожного транспорта на базе Московского электромеханического института инженеров железнодорожного транспорта. Сказано, сделано. Уже через 2 года на базе железнодорожного техникума в Куйбышеве открывается учебно-консультационный пункт в ЗИИТ, а через 9 лет его преобразовывают в Куйбышевский филиал знаменитого заочного института. Но это по-прежнему будет всего лишь филиал Московского института, а огромной Куйбышевской магистрали, объединившей в зоне своего влияния 7 областей и 3 республики Советского Союза, как воздух был необходим свой институт по подготовке специалистов. Я пришел вот сюда, в УКП в 1961 году, а в 1963 году было принято решение правительства, Совета министров, решение Совета министров Союза СССР тогда, да, об организации в Самаре дневного института. Но это было только решение. А до того, чтобы это решение претворить в жизнь, надо же было создавать базу. К 1970 году многое было сделано для того, чтобы открыть в Куйбышеве дневной институт, но потребовался ряд согласований на самых различных уровнях. Активное участие в ускорении этого процесса принимал начальник Куйбышевской железной дороги Дмитрий Степанович Сукак. И, наконец, 5 марта 1973 года министр путей и сообщений СССР Борис Павлович Бещев подписывает приказ об открытии Куйбышевского института инженеров железнодорожного транспорта. В июле 1973 года приказом Министерства путей и сообщения первым ректором института назначается доктор технических наук профессор Евгений Станиславович Павлович. Молодому вузу передавались учебные и производственные здания, общежития и все оборудование, принадлежавшее ранее Куйбышевскому филиалу в ЗИИТ. Все знают, что начало – самый сложный период в жизни любого учебного заведения. Поэтому ректору пришлось решать целый комплекс проблем, создавать подразделения и службы для нормального функционирования вуза с нуля, подбирать кадры, чтобы укомплектовать профессорско-преподавательский состав, заново создавать учебно-методическую базу. И каждая проблема была крайне важна, потому что 45 лет назад молодой вуз подставил перед собой очень высокую планку – готовить специалистов по дневной, заочной и вечерней формам обучения. Время показало, что первопроходцы КИИТ не просто взяли эту высоту, но и во многом удивили своей успешностью коллег из преподавательского сообщества. Декан факультета заочного обучения Шабанов Всеволод Александрович стал ректором Самарского архитектурно-строительного института, проректор Рыжиков Владимир Георгиевич ректором Иркутского института инженеров железнодорожного транспорта. Заведующий кафедрой истории КПСС и политической экономии Семашкин Анатолий Алексеевич возглавил ректорат Самарского государственного педагогического института. С 1984 года, когда стал вопрос, что по нормам, с института стали спрашивать, как со всех остальных 13 вузов области. Почему площадей нету, почему того нету. И стала проблема выживания. Но Евгений Станиславович – это человек, основатель. Понадобилось время, когда нужен был, так сказать, уже сделать какой-то рывок, так, чтобы на чем-то обогнать другие вузы и быть первыми. Период с 1984 по 1991 год был очень интенсивным. Образовано 2 новых факультета, открыт ряд кафедр с востребованными специальностями, в числе которых была микропроцессорная техника. В эти годы Оренбургский заочный факультет реорганизован в Оренбургский филиал института. На улице Свободы возведены новые роскошные здания, учебный корпус номер 5 и высотное общежитие почти на 700 мест. В это же время была построена студенческая столовая. В 1991 году вуз переименовывается в Самарский институт инженеров железнодорожного транспорта. И за последующие 10 лет значительно увеличивается его материальная база.
Приобретается здание на улице Олимпийской, а также приобретен целый комплекс зданий на улице Литвинова, где раньше базировалась 9-я отдельная краснознаменная железнодорожная бригада. А в 1999 году в собственность института переходят учебные корпуса на Заводском шоссе и на улице Псковской, ныне Земица. В 2002 году институт становится академией. К этому времени значительно увеличиваются учебные площади. Ведется строительство учебного полигона с железнодорожными путями и подвижным составом. В это же время в СамГУПС открывается придомовой храм, чего не было ни в одном вузе региона. Главной гордостью вуза в начале 2000-х стало открытие научно-производственных центров. В СамГУПС появились Центр охраны труда, Центр международных связей, Лингвистический центр, Центр транспортной безопасности. В 2007 году Академии присваивается статус университета, а в 2009 году на базе нашего университета был создан образовательный комплекс, в состав которого вошли филиалы в городах Оренбург, Уфа, Рузаевка, Орск, Пенза, Саратов, Алатырь, Ртищево, Казань, Ижевск, а также структурное подразделение Самарский техникум железнодорожного транспорта имени Буянова. В те времена были свои проблемы. Были проблемы, что ребятам негде было жить, ребятам негде было учиться, не хватало аудитории, не хватало лаборатории, не хватало места в общежитии. Проблемы они всегда были. На то и руководители, чтобы решать. Многие хорошо помнят доктора технических наук, профессора Ивана Константиновича Андроничева, который в течение года исполнял обязанности ректора и сделал многое для развития вуза. При нем завершилось строительство 3-го корпуса и актового зала, где проводятся главные мероприятия университета. Тот вклад за эти 45 лет, которые внесли в создание и развитие нашего университета его работники и руководители, до сих пор является основой, которая помогает вузу двигаться дальше, расти и занимать одно из ведущих мест в образовательной отрасли региона и страны. А с ноября 2013 года ректором СамГУПС избран Дмитрий Валерьянович Железнов, доктор технических наук. Да, у нас за плечами уже почти полвека, но мы продолжаем развиваться и помнить, что наша основная задача – это обучение студентов. Каждый студент знает, что изучение только одной теории быстро надоедает. Большой плюс нашего университета – это предоставление студентам возможности закрепления теоретических знаний на практике. Для студентов факультета эксплуатации железных дорог и логистика был приобретен тренажерный комплекс оперативного персонала сортировочной горки станции «Кинель», который позволяет отрабатывать навыки работы дежурного по горке и операторов. С целью закрепления знаний по транспортной безопасности мы проходим обучение в специализированной оборудованной лаборатории. Мы регулярно ездим на различные экскурсии на станции, встречаемся с руководством дороги, что делает наш учебный процесс более интересным и разнообразным. Наши студенты имеют возможность ежедневно практиковаться у лучших специалистов в железнодорожной отрасли. Благодаря полученному высокому уровню образования мы можем быть уверены во всех наших научных достижениях. Образование и наука неразрывно связаны. Подтверждением тому является тот факт, что ровно через год после основания КИИТа состоялась первая научная конференция студентов. В нашем университете наука имеет прочный фундамент, основанный на исследованиях известных ученых университета, профессоров Павловича Евгения Станиславовича, Сазонова Вячеслава Викторовича, Проспирова Юрия Евгеньевича, Тарасова Евгения Михайловича, Копейкина Сергея Владимировича, Леушина Виталия Бениаминовича, написавших множество монографий и учебников, по которым мы учимся. На протяжении многих лет студенты СамГУПС активно принимают участие и занимают призовые места в конкурсах научной направленности, таких как конкурс грантов СамГУПС, областной конкурс «Молодой ученый», конкурс инновационных проектов «Умник», конкурс молодежных инновационных проектов «Новое звено», конкурс грантов ООО «ЖД» для молодых ученых, всероссийский конкурс научно-исследовательских работ среди студентов и аспирантов по транспортной проблематике, конкурс на лучший студенческий реферат «Транспортная стратегия России», «Студент года», «Иволга», «Территория смыслов» и во многих других мероприятиях. Наиболее значимые результаты работ студентов обобщаются в виде заявок на патенты, публикаций в журналах ИСКИС ВАК и Скопус. Студентов, занимающихся наукой, очень много. Могу назвать Башаркина Максима, Каткову Ирину, Яшина Илью и Фанкина Никиту. Всех их не перечесть, но все они занимают заслуженное место на досках почета своих факультетов.
Но учеба – это не вся жизнь наших студентов. После пар каждый волен выбирать себе занятия по душе. КВН, STEM, хор – это и многое другое ждет наших творческих активистов. Творчество помогает нам раскрывать свои таланты, проявить себя с другой стороны. Мы выходим на сцену и открываем себя не только зрителю, но и самим себе. На сегодняшний день в университете богатая палитра творческих направлений. Хореография, вокал, вокально-инструментальные ансамбли, театральное искусство. Все они раскрашивают жизнь университета и студентов яркими красками. На этой сцене и на многих других мы ежегодно участвуем в творческих фестивалях и конкурсах, каждый раз доказывая, что способны на большее. На этой сцене рождались номера, занимавшие призовые места на всероссийских и международных конкурсах. На этой сцене вырастают настоящие таланты. Здесь мы учимся играть главную роль в истории своей жизни. Площадкой для репетиций и мероприятий несколько лет назад стал этот актовый зал. Он оборудован современным звуковым, световым и мультимедийным оборудованием. Такое оборудование является уникальным для нашего города. Мы благодарны вузу, что имеем возможность заниматься в таких условиях. Современная жизнь не стоит на месте. Она стремительно двигается вперед. Мы готовы двигаться и развиваться в ее темпе, доказывать и проявлять себя в творчестве, раскрывая все грани нашего таланта. А поможет нам в этом наш университет. К новым победам в труде и спорте стремится наш вуз. Спортивная деятельность – это неотъемлемая часть жизни нашего университета. И наши студенты доказывают это, выступая на различных соревнованиях очень высокого уровня. К спорту СамГУПС особое отношение. Спорт – это наука побеждать, а победа для железнодорожных в крови. Сейчас я учусь на 3-м курсе факультета системы обеспечения движения поездов. За все это время обучения СамГУПС стимулировал меня не только успешно выигрывать на соревнованиях, но и успешно сдавать экзамены и зачеты. За моими плечами победы на областных, всероссийских и международных соревнованиях. Сейчас я готовлюсь на первенство вузов по пауэрлифтингу, которое состоится с 3-4 марта в СХИ. Там сразятся множество вузов, и я даже уверена, что наша команда займет первое место. Конечно, не только я защищаю честь нашего университета на всероссийских и международных соревнованиях. Наши ребята очень успешны в плавании, в дзюдо, в самбо. Я очень горжусь тем, что учусь и училась с ребятами, которые выступали на Олимпийских играх и универсиадах. Спорт закаляет характер, а у железнодорожника он должен быть стальным. Также огромную роль в жизни нашего университета играет первичная профсоюзная организация студентов, которая защищает нас и организует различные мероприятия и отдых. Первичная профсоюзная организация СамГУПС – это общественная организация, созданная на добровольных началах студентами университета с целью улучшения условий обучения и проживания, защиты индивидуальных и коллективных прав и интересов, организации оздоровления и досуга, которая объединяет в своих рядах более 98% обучающихся университета. Задача правкома студентов – это защита социально-экономических, а также учебно-производственных прав студентов, членов Российского профессионального союза железнодорожников и транспортных строителей. На протяжении долгих лет своего существования правком студентов накопил большой опыт по работе со студентами. При его участии были созданы многие новые документы, а также внесены поправки в существующие с целью защиты прав и интересов студентов СамГУПС. Правком в своей работе всегда придавал огромное значение воспитанию студентов. С этой целью было организовано и проведено большое количество культурно-массовых и спортивно-оздоровительных мероприятий. Правком представляет интересы СамГУПС, а также профсоюза во многих мероприятиях, в том числе в шествиях и парадах, за что был неоднократно удостоен призовых мест и награжден грамотами и ценными призами. Сегодня правком студентов – это мощный и целеустремленный актив студентов, членов профсоюзного комитета, действующий во имя воспитания сознательной молодежи, воспитания настоящих патриотов. Члены правкома – это объединение творческих и талантливых людей, каждый из которых может проявить себя как лидер, и в то же время успешно работать в команде на пользу общего дела.
Также немалую роль в жизни нашего университета играют российские студенческие отряды. Ребята во время летних каникул могут попробовать себя в роли проводников, вожатых, строителей. И все это только в лучшем движении страны. Одной из важнейших функций воспитания является трудовое воспитание. Именно поэтому в 1975 году был создан штаб студенческих отрядов КИИТ. Бойцы студенческих отрядов трудились, закаляли свой характер на Байкало-Амурской магистрали, работали на Куйбышевской железной дороге. Сегодня штаб студенческих отрядов имеет четкую структуру, имеет 4 направления работы. Студенческие строительные отряды принимали участие в строительстве олимпийских объектов в городе Сочи, в строительстве газонефтяных месторождений на полуострове Ямал, в строительстве инфраструктуры космодромов Плесецк и Восточный, в строительстве малого кольца Московской кольцевой железной дороги, в строительстве подъездных путей к транспортному переходу через Керченский пролив. По итогам данной стройки знамя лучшего отряда компании «Российские железные дороги» находится в стенах университета. В строительстве стадиона «Самара-Арена». Студенческие педагогические отряды. Бойцы отрядов работают вожатыми в детских оздоровительных лагерях, занимаются сопровождением детей. Студенческие сервисные отряды. Одно из самых молодых направлений. Бойцы студенческих отрядов работают в крупнейших гостиничных комплексах Краснодарского края и Республики Крым. Студенческие отряды проводников. Самое массовое направление. Студенты работают проводниками пассажирских вагонов в Куйбышевском, Приволжском, Северо-Западном филиалах Федеральной пассажирской компании. За всю историю студенческих отрядов Самарской области командир штаба СамГУПС Новоселов Алексей в 2017 году возглавил всероссийскую студенческую стройку «Космодром Восточный». Штаб студенческих отрядов СамГУПС является лучшим штабом Самарской области. Есть в нашем вузе студенты, которые в любую минуту готовы прийти на помощь нуждающимся или выполнить общественно полезное дело. И имя этим студентам – волонтеры. Вы знаете, что 2018 год объявлен президентом годом волонтера и добровольца. Наш волонтерский штаб «Экспресс», участником которого я являюсь, позволяет нам не только оказывать адресную помощь тем, кто в ней нуждается, но и стать участником таких ярких и массовых событий, как Зимняя Олимпиада в Сочи 2014 года, Летняя Универсиада в Казани 2013 года, Кубок Конфедераций и 19-го Всемирного фестиваля молодежи и студентов. Участие в событиях мирового масштаба дарит непередаваемые эмоции и огромный опыт. Но оказание необходимой помощи на местах не менее важно. Именно поэтому у нашего штаба существует ряд направлений, ставших уже традиционными. Мы посещаем дома престарелых, помогаем первокурсникам адаптироваться в университете, приобщаем молодежь к здоровому образу жизни и участвуем в различных экологических проектах. В 2018 году наш волонтерский штаб «Экспресс» будет оказывать систематическую помощь в благоустройстве территорий Самарскому областному госпиталю ветеранов войн. Несмотря на недолгую историю, наш штаб успел зарекомендовать себя в регионе. Мы вошли в тройку лидеров в конкурсе «Доброволец Самарской области 2017», а наш активный участник Манас Таликалиев стал лучшим волонтером губернии. Сейчас мы готовимся к покорению новых вершин, участие в чемпионате мира FIFA 2018. И я уверен, мы не подведем родной вуз. Сейчас СамГУПС не стоит на месте и развивается год за годом. Уже создается проект по созданию общежития на 800 мест. Также уже разработан проект по реконструкции учебного корпуса номер 5 и строительство купола над ним и многое другое. Мы будем достойно продолжать дело создателей нашего вуза ради достойного будущего нашей страны.